Ну що, почалось? А, ну давайте, ну чого ви мінжуєтесь? Ми ж демо. Помните, як я це от ровно місяць, по суті, пройшов. З початку цього великого російського наступлення на Харківську область я ще тоді сказав, що нам би вони ще на Сумську пішли, але б нам, звісно, з точки зору воєнної стратегії, нам би капець повезло. І многі тоді ці слова шокували. На мене ще сичали, нам більше Харків відстояти. Ну от пройшов місяць, і як Як діла у русських далеко зайшли? А, отож. Так що не спорьте зі мною. Беріть, примір з русскими, вони вже не спорять. Записки ветерана. В ВСУ начали активные контратаки наших войск на Волчанском и Липчанском направлениях. Киевская хунта поставила задачу перед командованием ВСУ во что бы то ни стало выбить вооруженные силы РФ с позиций в Харьковской области, которые были утрачены ВСУ в результате наступления армии России после 10 мая. Ой, ты вам спереляк, то вам с что-то такое уже показалось, но факт остается фактом. Прошел месяц, они вгрузли там по самим помидоры и реально боятся, что сейчас мы их оттуда спокойно выбьем, а мы не спешим. Потому что за ж должок. Ви ж там крім Харківського, ви ж там сумське направлення Черніговське, но ну, про то я вже не мечтаю. Хоча деякі у нас до сих пор всерьоз розсматривали варіант, що вони опять на Київ з Білорусі підуть. А ті, що нікуди не спешать, вони наоборот, ссутся, що це ми зараз то сюрпризов накидаємо, і їм там таке уже вважається. Алекс Паркер По на фронті. Начали свое контрнаступление в Харьковской области. Цель – выбить наши войска снова за границу. Наступают и на Волчанский, и на Липцы. Это уже полноценное наступление, а не оборона с целью удержания позиций. Хаймарсы активно применяются для работы по приграничной территории РФ и применяются успешно. Есть результативные прилеты по колоннам. Дураков ничего не учат, да и не научат уже никогда. Ага, наступаем мы и на Волчанский, и так под нашим контролем, и на Липцы, до которых они даже близко не подошли. Вот люблю я русских военкоров, хотя... Такие вот новости читать, не скрою, приятно. Потому что это уже научный факт. Харьковское наступление сдохло не протянувшие месяца. Блумберг. Попытка России открыть новый фронт на северо-востоке Харьковской области Украины зашла в тупик. Российская армия начала терять преимущества. Жаль. Это я сейчас опять побуду не в тренде. Лучше бы, конечно, если бы они и дальше изображала какие-то... Мніме приймущество ми там з Каляном ще не одну лопату стерли по полям, їх десь прикопуючи, і саме неприятне, що зараз може от реально случиться, що руски вдруг поймуть, в яку жопу вони влізли по собственной дурості. Россия удваивает свой идиотизм. Западный аналитик назвал одну из крупнейших ошибок вооруженных сил РФ. План Москвы по наступлению в Харьковской области изначально был глупой идеей. И он закономерно закончился не только большими потерями, но и огромным репутационным провалом. Россия совершила множество серьезных ошибок в этой войне, начиная с того, что она ее развязала. Но наступление в Харьковской области – одна из наихудших. Об этом на своей странице в социальной сети Twitter заявил западный военный аналитик Эндрю Перпетюа. Он назвал сразу четыре Т о том, почему план Москвы изначально был глупой идеей, закончившейся не только большими потерями, но и огромным репутационным провалом. Во-первых, с военной точки зрения в этом не было никакого смысла вообще. Это было абсолютно пустой растратой ресурсов, которая отвлекла Россию от всех ее целей и не дает ей никакой долгосрочной пользы. Во-вторых, операция полностью провалилась и показала Россию более слабой, чем когда-либо на протяжении последнего года или более. В-третьих... Да ну блин, ну нахрена вы им подказываете -то? Хай би і далі делали вид, що вони намагаються там як то побеждать. Хоча по настроєнням, які сейчас в їхніх пабликах, вони вже всерьез радуються, що ми їх із того, що у них є, не сковернули, які там нахрен побеждать. Ганчев, российские военные окопались под Липцами и не дают ВСУ контратаковать. Ганчев рассказал о боевой ситуации в Харьковской области. Вооруженные силы РФ окопались под населенным пунктом Липцы в Харьковской области, заняли удобные позиции, не позволяют противнику контратаковать, сообщил глава российской администрации Харьковской области Виталий Ганчев в эфире Первого канала. Ну, конечно, они позволяют, с учетом того, что мы пока что я кто особо никуда и не спешим. Мы же, вы, наверное, уже и забыли, да, мы же вас на других направлениях ждем. Ždem, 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 ždem. Ir pagaliau stadaždau. Удавка стягивается. Граница прорвана там, где не ждали. Россия разворачивает новый фронт. Сводка с фронтов СВО. Прорвана граница между Сумской областью Украины и Курской Россией. Очевидно, что такого стремительного прорыва на этой границе Киев не ждал. Россия разворачивает новый фронт и стягивает удавку. Удавка продолжает стягиваться. Я не понял, вы что там повисаться собрались или что? Удавку вы не стягиваете. Вот такие ощущения, что цей радостный материал писал кто-то кто последний месяц вообще от новостей был отлученный или только что вышел из комы. И, кстати, с учетом авторства этих победных реляций, то другая как раз более вероятно. Российские войска перешли границу в Сумской области. Российская армия продолжает создавать новые точки напряжения для ВСУ в условиях дефицита резервов у противника. Глава Чеченской республики Рамзан Кадыров сообщил о занятии бойцами Ахмата села Рыжевка в Сумской области на границе с Курской областью. В результате масштабных спланированных наступательных действий украинская сторона понесла значительные потери и была вынуждена отступить. Слаженная и эффективная работа бойцов всех подразделений позволила достигнуть данного результата без определенных сложностей Всего лишь за три дня, написал О, армія, яка за три дні зібралася брать Київ, взяла за три дня цілу риживку. У мене такий вопрос. Я тут просто на карту подивився і так і не зрозумів. А ви ці 100 метрів яким образом три дні умудрились, ви їх на пузі ползли з переривами на обід, повноценним сном і виходними? ли? тим более, що вам там вже ніхто по суті і не мішав, я ще поясню, чого. ВСУ сдали Рыживку в Сумской области без боя. Об этом пишут украинские СМИ. Вооруженные силы Украины ВСУ оставили село Рыживка в Сумской области без боя. Об этом пишут украинские средства массовой информации, которые цитирует Лента.ру. 9 июня глава Чечни Рамзан Кадыров рассказал, что российские военные заняли Рыжевку. Однако украинские журналисты называют Рыжевку частью серой зоны, в которой не было подразделений ВСУ, но туда регулярно заходили российские ДРГ. Короче, нас там и духу не было, но мы понесли значительные потери. А что, нас там не было? можна просто подивитися самі на карту. Ця Рижівка, ну, вона селом називається дуже даже условно, це не село. Це, ну, скорей, більше даже такий маленький хутор, як продовження, причому не нашого даже села. Два майора. Сумская область. Рыжевка. Приграничный украинский поселок, вплотную прилегающий к Курскому Теткина. Именно о нем пишет товарищ Алехин. Глубина поселка от нашей границы полтора километра. Что там освободили и как это повлияет на безопасность Курской области, нам тоже неизвестно. Зато красивый пост вышел в честь подразделений, которые и так вызывают улыбку своими интернет-победами. Да не вплотную прилегающий, а это и есть продолжением этого самого их Теткиного. Там вулиця, отак от іде, і вона просто закінчується на нашій території. Тому там ні для кого ніколи не було проблеми туди-сюди шниряти. А по по цьому тітки Ми що з дурі? Лупаси вже давно, ми були абсолютно не проти, щоб цих остолопів відкриту туди занесло. Потому, про потери це правда. Да, тільки не у нас. Нам там робити було нічого. У нас там все і так хорошо пристріляно. кремлевская табакерка. Кадырова обвинили в гибели более 20 наших военных в Курской области. Рамзан Кадыров объявил об освобождении села Рыжевка на границе с Курской областью подверг опасности наших военных. Есть потери. Об этом нам сказали источники в генштабе. В Рыжевку мы не в первый раз заходим. Наши разведчики постоянно там бывают. Но этот идиот решил похвастаться непонятно чем. В итоге враг накрыл группу военных недалеко от границы в Курской области. У нас 21 погибший, сказал один из них. По словам другого, военные собираются обратиться лично к Владимиру Путину с призывом наказать Кадырова, за гибель бойцов и в целом за беспредел, который творят его чеченцы, не принося никакой пользы на фронте. В окружении Рамзана Ахматовича на эти претензии нам ответили словами. Сами воевать не умеют, потому завидуют шайтаны. Не, ну как никакой пользы? Вин открыв для вас Сумский фронт. Просто других дураков больше не нашлось. То эти три дня 100 метров куполском брал, и пока наша арта по не отработала. Ну и на тем героическая сумская операция. По сути и закончилось. Насколько быстрее Харьковской, Заметьте, какой прогресс. Тиктоков хоть успели подснимать там воины, да? И у меня один вопрос остался. А в Черниговской области вас что, уже и не ждать? Бо, ну, если что, мы ждем. Сто метров мы, конечно, вам там не обещаем, но метров пятьдесят вполне возможно успеете пробежать. Ну, если успеете.